Привет, друзья! Вы на канале Мармелад. Это автобус. Автобус едет, едет, едет. Врезался в дерево, поломался. Нужно его починить. Завариваем дырочки. Вот и все. Возьмем тряпочку и помоем его, чтобы он был чистый, как раньше. Возьмем молоток и выпрямим все неровности. Возьмем насос, надуем колеса. Одно колесо, второе. Возьмем канистру с бензином, нальем бензин. Теперь нужно посмотреть, что же там еще неисправно. Закрутим гайки. Уберем грязь водой. Почистим ржавчину. А вот еще какие-то провода порваны. Так автобус не сможет ехать. Нужно соединить порванные провода. Теперь наш автобус может ехать дальше. Давайте, ребята, покрасим его в другой цвет. Какой же цвет нам выбрать? Выберем синий. Берем щетку и будем красить. По-моему, он выглядит так лучше. Теперь колеса выберем. Может быть зеленый, может быть красные. Вот такие, я думаю, подойдут. Давайте нарисуем что-то на автобусе. Вам нравится? Мне очень нравится. Пока, автобус, теперь ты будешь ездить красивый по дороге и возить людей. Пока!